Сегодня у нас вот такая древность приехала. Это Mitsubishi Pajero. Послушайте, как бьется сердце. Стучит? Запускаем двигатель. Вот такие у нас звуки. Стучит. Разобрали клапанку. Сняли ГРМ. Сняли полностью толкатели. То есть у нас сейчас снято коромысло. Поэтому сверху криминала не видно. Распредвал крутится хорошо. Закусываний никаких нету. У нас присутствует, конечно, выработка, но она не криминальная. Ремешок ГРМ у нас вот весь уже начал отслаиваться. Проехал он 70 тысяч. Гидравлический натяжитель. Вот он. Он, к сожалению, вышел из строя. Спокойно пальцем прожимается и все. То есть работоспособность у него уже никакая. И, скорее всего, звук был оттуда. Пришли запчасти. Гейтсовский ремень на балансир. ГРМ будет Lynx. К сожалению, то, что в наличии было, то и взяли. Натяжитель тоже был только линксовский. Lynx Auto. Понимаю, что прослужит мало. Вариантов, в принципе, нету. Остальное заказное. Контитеческий ремень дорогой и тоже заказной. Так, ГРМ у нас установлен. Меточка здесь. Меточка там совпала. Тут тоже совпала. И на этом балансире совпало. Все, выдергиваем чеку стопора. 11 часов вечера. Все собрано. Делаем запуск. Никогда не делал запуск на камеру первый раз. Сейчас сделаем первый раз. Стука нет. Зарядка пошла. Стука теперь нет. Это был реально натяжитель. Клапана мы отрегулировали. Двигатель работает тихо.